Екатерина Михайловна, спрашивают, ну, да. «Че хреститься после каждой молитвы, а че наш?» Что значит перекреститься? Это значит усилить свою энергию. Я вам объясняла. Когда крестимся, мы создаем барьер. Вот тут у нас три луча. Вот тут у нас мощная луч третьего глаза. Мы три луча пальцев соединили с лучом третьего глаза и ведем дугу. Ведем дугу к сердечной чакре. Потом вторую мы накладываем справа налево или даже слева направо. Даже не заморачивайтесь. Это не столь важно. Значит, мы одну дугу сделали, вторую наложили. И так три раза. А еще мы создали. Мы излучающая система. А мы построили энергетический барьер. Он невидимый, но он реальный. Значит, наша энергия излучается, ударилась об этот барьер и возвращается к нам. То есть таким образом мы своей энергией укрепляем себя. Хотите, укрепляйте, хотите, не укрепляйте. Сейчас я вам один прием магический раскрою. Вот вы встречаете человека неприятный. Там человек приставать начинает. Что с ему требует? А вы нам не потребны. Вы его мысли на перекрестите три раза. Вам его энергия не нужна, вы ему ничего плохого не сделаете. Вы сделаете, э, создадите условия, что его энергия уйдет к нему уже. Вам она не нужна, ему она не помешает. И будь здоров, Иван Петров. Такой, София Михайловна. Пытаюсь... по роботі з маятником. Зачитаю. Чому при роботі з маятником я отримую неправдиві відповіді? Я роблю, як ви казали, читаю молитви, запитую, чи хороший час для відповіді, але нічого не виходить. Моя дорога, я не знаю, хто ви попросите. Парсніха, строїтель, учитель, хто б ви не були. Що у вас з раз разу все виходить? Це перше. І взагалі, Есть люди, у которых не работает маятник. Значит, есть такой э, э, справочник по оккультизму. Его э, автор Фас Леви, Его псевдоним Тухолка. И вот в этом справочнике он пишет, что часть знаков зодиака Предрасположены к работе с рамкой. Другая часть к работе с маятником. С рамкой обычно предрасположены знаки огня. Другие знаки с маятником. Но опять же, это же, это же не простое умение. Это, пожалуй, сложнее, чем один прибавить один. Вы задали вопрос, в котором много неизвестных. Во-первых, кто вы по знаку зодиака. Во-вторых, сколько раз вы пытались. В-третьих, я вам не давала гарантии, что у вас сразу все будет получаться. У меня у самой бодромка не работала. Я все знала как. Она не работала. Пробовала и кесок, пока Боженька не надоумил. Я прочитала в газете «Неделя», и были у нас такие первые толстые газеты, что в музей пригласили специалистов по биолокации, и они биолокационно определяли энергетику картин. Я взяла рамку в руки, она у меня заработала. А заработала, знаете где? Картина на таку. Такие дородные женщины прилопачивают зерно. Я забыла, кто автор этой картины. Мощнейшая, но носилась рамка, как угорелая. Первый раз она у меня сдвинулась с места. А потом я, значит, ну, смотрела другие картины. терки на привале. Мощнейший минус. Они там все сидят, улыбаются веселые. А рамка дает минус. А что она дает минус? А штати вот так вот стоят ножами вверх. Вот рамка дает минус, хотя веселые лица людей. Картина, весна. Весна чудесная, там ветки с цветами. Рамка дает минус. А чего она дает минус? А художник рисовал эту картину и поливал. Там, не знаю, кого он поливал. А краски, это же э, растворы масляные, там, водные, химические микроэлементы. А микроэлементы обладают памятью. Он ругается, они запомнили. Он на картину нанес. Краски высохли, а энергия осталась. Человек себе купил пейзаж. Натюрморт. А там минус. А чему он, чему он купил такую картину? Потому что элементарно он не умеет. Работать рамкой или маятником. Не научился, не научили. Хотя было бы здорово, если бы прямо со школы детей этому учили. И это было бы замечательно. Вот так, мои дорогие, всему надо учиться, и на всем нужен опыт, и время, и терпение. Я тут ще так зрозуміла, що людина ще не проходила також курси ваші, тому друзі, якщо ви пройдете ще курси, то вам стане зрозумілішим усе. Можливо, у вас десь якісь є похибки, десь якісь все таки є помилки. А ви цього не можете знати. Наприклад, ми в одному відео не можемо розкрити повністю всю лекцію зробити по. Оцим деталям роботи з рамкою чи роботи з маятником. Тому ці всі деталі вони розкриті на курсах Софії Михайлівни. От і ще одне питання щодо депресії і поганого настрою. Не можу зрозуміти, чому буваю в тривожному, депресивному стані, знаю, що це гріх, але не можу з цим справитися. Як зрозуміти причину? Чи можливо це якісь родові програми, чи можливо якусь від вас діагностику отримати, як взагалі потрапити до вас на прийом? Это предназначенный прием через яну. Причин депрессии и плохого настроения может быть очень много. Да, это может быть связано с родовыми программами. Это может быть связано с окружением. Это может быть связано с завистью. Это может быть связано с ненавистью. Это может быть связано с э, гордыней, это может быть связано с тем, что ты кого-то обманул. Значит, если человек ведет себя неэтично, Боженька дал нам 10 заповедей. И если мы их нарушаем, то у нас развиваются наши поля. А поля наши защитные, аурические, открыты. А кругом демонов пруд-пруди. Они все голодные. А ворота открыты, заходи не хочу. Значит, они заходят, они вас лишают энергии, необходимой для жизни. И у вас тоска, сил нету, депрессия, энергия утекает. Откуда силы? Как с этим бороться? Книжки наши. Слово исцеляет биополе. Молитвы исцеляют. Вот скоро выйдет энергия свечи, молитвы минералов. Читайте, просвещайтесь и поймете. А на курсах так вообще вы все станете понимать. А так, знаний нет, этому никто не учит. Ну так позаботьтесь о себе. Да, Яночка, дальше. Друзья, вы часто запытываете, чему на сайте Крамнички слово стиля книжка в двух разных обкладинках. Трошки вам поясню. Мы с Софией Михайловной Сповідували такий задум: що якщо людина віруюча, якщо людина вже познайомилася зі знаннями Софії Михайлівни, все розуміє іде правильним духовним шляхом, то вона купить книжечку із іконою. Якщо людина ніколи не стикалася зі знанням, ніколи ще не відкривала так свої канали, не займалася духовним розвитком і Людина, яка духовно розвинена, хоче подарувати такій людині книжечку, то ікона може насторожити таку людину. Тому беруть другу обкладинку цієї книжечки з мужчинкою, з чакрами на обкладинці. Книжка одна і та сама, начинка книжки, одна і та сама, тільки ціль різна. Отак. От так. я хотіти додати? Значить, друзі. А із страшніших пороків. разных народов антисемитизм. Вот смотрите, я еврейка, я дочь еврейского народа, родившаяся в Украине. Мой род происходит из иудеев. Моя родина, где я родилась, земля, которая меня вскормила, Украина. Значит, что сделано в течение столетий, если не тысячелетий. Для того, чтобы э, с народа сходила злость, нужно было указать причину, на которую нужно было выместить злость. И вот путем обмана много лет, много веков спусковым крючком были евреи. До сих пор во всем виноваты евреи. Понимаете? И эта память, вот эта ненависть впиталась в души людей. Она буквально передается с кровью, Она уже очень много поколений. И люди не задумываются, чего это мы их ненавидим, за что мы их ненавидим, эти евреи. Что они кому плохого сделали. В общем, друзья, я с моими друзьями подготовила брошюр о причинах антисемитизма. Значит, если человек ненавидит другого человека, не понимая почему, он тоже открывает свое поле. Потому что Боженька создал нас толерантными, уважающими и других людей, и другие религии. Если мы просто так, без причины, ненавидим, ну и за этим же следуют какие-то действия, мы сами открываемся демонов. Мы сами их в себя пускаем. Вскоре выйдет эта брошюра, и мы будем ее рассылать для того, чтобы люди узнали и поняли, <как> что эти страшные демонические программы, навязанные им, тоже причина не просто там а, чего-нибудь легенького, а в том числе депрессии и подселений. Так что, мои друзья, причин много для этого, а выход один. Вернее, два. Любовь и молитвы. Вот за что, как говорится, меня вам ненавидеть. Вот видите, я перед вами, я вам говорю, я еврейка. Значит, по родовым вашим программам, поговорите с вашими бабушками и дедушками, кто-то скажет, ой, евреи такие хорошие люди. А большинство сказали, ой, они такие, они хитрые. Они вынуждены были быть хитрыми. Нужно было выжить. Вот им приходилось исхитряться по-всякому. Даже не разрешали жить в определенных местах. Надо было покупать. Право на жить в большом городе надо было покупать. Ну, где же оно? Равноправие и честность. И хотя никому и ничего плохого не, не делали, все равно на них спускали всех собак. Много лет исторически в разных странах. Так что вот еще и в этом направлении мы поработаем с вами, дорогие, с вашим сознанием, с вашим пониманием извращенной истории и событий, которые были продиктованы отнюдь нетолерантностью.